Всем привет! И ты на канале Лайк Валя! Ребята, мы сегодня будем делать синий слайм. Для этого нам надо 1 клей, 2 пенка для бритья, 3 шампунь, 4 синяя краска, 5 активатор, паточка, которой я буду перемешивать свой слайм синий. Ну что, погнали? Сейчас я мой слайм положу в холодильник, и через 10 минут он будет готов. А если не положить в холодильник, то он будет липнуть к рукам. Смотрите, какие у меня руки! Уже стали как у монстра! Вот наш слайм готов. Холодный.
Спасибо, что посмотрели мое новое видео. Не забудьте подписаться на канал, поставить лайки. Всем пока-пока!